Прозрачный за доброе, с красными глазами за плохое. Все же логично. В общем, я за доброе. Ярослава Попова, она знает ответ. Здорово. Спасибо огромное. У нас осталось, на самом деле, только две ремарки, потому что сейчас еще один артист, поэтому подумайте все, кто хочет что-то сказать. Но Надежда Растихина уже подумала, поэтому она Надя. Да, вот ремарка, потому что сейчас было сказано. Просто все это напомнило мне один мой стих. Потому что великое делают в тишине, но зато о проблемах кричат повсюду. Правду ищут в делах, иногда находя в вине, а в больной голове винят все равно погоду. Потому что важное откладываем на потом, на звонок родным выкраивая минутку. Счастье в мгновениях, которыми мы живем, а не в планах, расписанных по секундам. Потому что работа не часто бывает в кайф, а все личное в заначку на выходные, чтобы весь этот квест в формате лайв был хоть каплю похож на сценарий фильма. Потому что стихи пишутся по любви, которой так много или до боли мало, чтобы в чувствах было поменьше лжи, когда врут на страницах из телеэкранов. А друзья в соцсетях не всегда друзья и не те, с кем сидишь на кухне в 3 часа ночи. Фотку можно, конечно, послать в Инстаграм, но душа она передать не сможет. Потому что мечта, как контрастный душ. Тяжело начать, но она тебя закаляет, а дальше бежишь, не боясь на дороге луж и преграды другие, просто не замечая. Потому что жить не надо стараться, как все. Нужно так, чтобы утром вставать хотелось. Если видишь вокруг сегодня не те, уходи вперед, чтобы дальше встретиться с теми. Надежда, ты уже встретилась с теми, с нами, это здорово. Спасибо тебе за выступление. Друзья, ну вот, даже вот если вы все не любите стихи, я понимаю, все ждут музыку, рэпа, креатива. Ну вот начали мы со стихов, да. Вот следующий участник, он заставит вас полюбить поэзию, заставит ее прочувствовать. Поэт, музыкант, организатор творческих вечеров, человек-эмоция Виктор Халяпин. У-ху! Там какая сегодня тема, типа живем мы или не живем? Нет, да? это воскресной волне. Я знаю ответ. А вот, кстати, я хотел сказать либо мудрейшую глупость, либо мудрость, что я не знаю, живем мы или не живем. И хотел стихи о любви почитать на самом деле, но вы сказали, что матом только можно одно слово, поэтому не буду. О любви как? Он падает почему? Че падаешь? Никто никого никогда не поймет. Все можно назвать враньем. Поэт соловей, но о чем он поет? Поэт откровением мертв. Да, голос его бесценный дар. Кричащий души желание панка нажраться, жевать, выживать из ума, порвать предоставленный вакуум. Обиду не может понять и жалеть. И чувства живущие будут желтеть. Хотелось быть пледом, плечом, человеком, хотелось честней быть чем. Согласие, космос, союз, мультфильм, заряженный воздух, курортный флирт, советская проза, картошка фри честнее, чем первый трип. Волной FM, засоряя эфир, шум белый в груди, одной мыслью привык. Никто не придет, никого никогда нельзя слишком сильно любить. Предательство, ложь и обман, а затем присутствие жизни в пустом измерении. Тем временем дверь открывается первому снесшему дверь с петель. Я не претендую на искренность чувств. Аккорды, зажатые жалостью струн, чуть-чуть вдохновения, солнечный луч сошьют на земле и снут. В неприкосновение пьяный никто, пройдусь никогда.
проснусь, никого, там музыка громко играет, тепло, там хочется стать рекой, плыть по течению на водопад, где правда сурова, где вечность по плану, где занавес падает и падает, всплывает, где верить возможно словам. Что дано тебе видеть за гранями треугольного глаза искусств? Я с похмелья проснувшейся раннего себе стопку надежды плесну, за стопку и стопку, и заново, и прольется надежды обман. Есть талант, нет удачи, есть знания, есть прелюдия Бога одна. Чё ты пялишься так? Чё ты корчишься? Будто гений в ладони сблевнул, почему тебе кажется вотчиной этот мир, где глава вызову, потому что кипит чугун сковород, и плевки вылетает из не, потому что становишься с полохом сковорок. Представление людей, ах вы, люди мои, вы затрещены. Ай ты, гадкий и горький стакан, почему я пьяный и бешеный, просто мной овладел сатана. Есть чистилище, значит, есть грязнище. Это там, где с тобою живем, на нас мертвых построится капище. Прорастем после смерти жневьем, прорастем, погрустим, успокоимся. В молодой разъяренной груди расцветет голубым гладиолусом одинокое сердце интриг. Одинокое сердце на привязи, на кресте, в начертании, да, для чего вдохновение вызвали, чтобы им оправдали тебя? Для чего открывается истина, чтобы плакать о ней и стенать? А чего мы наполнены мыслями, чтобы нас разделила стена? Что дано тебе? Что тебе дарено? Отпусти жажду птиц в высоту, пусть найдут себе место за гранью, а дорога назад умеет. Я хотел долго прочитать. Можно? Насколько долго? Минут 5. Ну давай. Ехать пора. Ну 5 минут и поедем еще. Рожденные в СССР превратились в общество, затрагивающее соседей вопросами жилплощади. Уши стен слышали очень и очень многое, как дождь стучит по крыше и как проходит молодость. Плач подростка девочки, скрипку еврея мальчика, он ровно в 9 вечера на этой скрипке хреначит, играет и не очень талантливо. Он брал уроки музыки у молодого преподавателя истории современного искусства, тот платит кредит свою очередь. За метры съемной комнаты, съемом с кредитной карточки, оплачен сексуальный опыт Виталия Вениаминовича, соседа по блоку справа. Я закономерность вычислил, разрота его и срама, я видел его в подъезде голым, привязанным к батарее. Я видел его голову, она безнадежно потеряна. Я видел соседа левого в завязке почти полгода. Я видел его жену Лену в объятиях мужчины другого, но мне на интриги похрену. Плевать на их треугольники, да, изменять это плохо, и шлюха в семье горе, но мне что, больше нечего делать, в чужом исподнем копаться? У меня у самого проблемы, у меня слуховая галлюцинация. Я слышал на автоответчике непрочитанное сообщение. Я ударю себя по печени, пока не придут черти. Вчера были Вера с Катечкой, сегодня только ком в горле. Я видел, как начинается игра. Теперь вижу гайм-овер. Кому на роду написано, ползать, летать не может. Падают, падают листья, и мы падаем тоже. Вчера не любили Сталина, сегодня не любят Путина. А мы демократами стали, выбрав путь диктатуры, мы превратились в расу зануд единоличников. То, что написано в паспорте.